Вдосконалюй, в взаємодій. Медиахак Weekend 2016. Расскажите, что у вас за стенд, что вы представляете такое летающее? Дроны — это стенд Rotor GP Angar 24. Мы сделали как такой развлекательный интерактивный куб, на котором все гости Хакатона могут просто отдохнуть от программирования, кодерства и всего остального. Разновидность интерактива, интертеймент, развлечения. Ты сегодня будешь шутить или только завтра? Э, завтра. Ну, я пришел знакомиться еще раз, э, убедился, что это замечательный повод для моего очередного репортажа. Это что здесь происходит? Мы презентуем наш стартап обучающий. Мы пытаемся привлечь внимание детей-кайки. И сейчас вы видите прямо как молодой ребенок четвертый класс он ходит, ему уже интересно, он пытается написать программу, которая управляет этим роботом. Что я, что я вижу, вот сейчас идет дождь, прям вот, вот он только начался, тут летает какая-то непонятная вещь. А самое интересное, что вокруг меня виртуальный мир, тут какие-то горы, водопад, какая-то самолет вот а, а слева вот здесь у меня просто огроменный самсунговский смартфон в воздухе я не знаю что он там делает вообще привет меня зовут иван я с компании Макпо здесь конкретно мне пощастило быть ментором а, собственно вдохновляюсь уже 48 часов тем что делаю здесь 800 человек и пытаюсь чуть-чуть им помочь, направить. Есть ли какие-то участники, которые понравились больше всего? Есть. Есть мой фаворит с первого дня. Проект, который нацелен помочь людям с проблемой зрения, видеть веб по-другому, читать, смотреть видео. Это не коммерционный проект, но я думаю, что он достоин внимания не только в рамках Хакатона, но и за Хакатоном. И мы продолжим работу над ним вместе с человеком, который его начал. Расскажи про свою команду. Чем вы занимаетесь? Мы разрабатываем новый модный, вкусный проект, который позволит зрителям напрямую взаимодействовать или влиять как либо на ход эфира, либо телепередачи. Вот этот парень придумал проект в очереди. В очереди я стоял за ним. Я услышал, я говорю, нахрен мою идею, я хочу с тобой. Потому что я знал, эта идея очень ценна. Медиахак Викенд 2016.